पापरोगादिग्रस्तानां प्रजानामार्तिनाशकं धन्वन्तरि समं वैद्यं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं श्रीकृष्णार्यतनुजातं धन्वन्तरि समप्रभं वराहमिहिराचार्यं सर्वरोगहरं भजे. So we started the observation of Kant's prognosis. And now we proceed to third observation. Сейчас мы приступаем к третьему наблюдению. The aggravation, after administering a remedy, there will be quick, short and strong aggravation. With rapid improvement of patient. Сначала сильное, быстрое, резкое ухудшение. So when we administer a remedy, immediately the patient will come back to you and say, "Oh, yeah, everything is aggravated." То есть такая картина, когда только мы назначили препарат, тут же пациент прибежал и сказал, мне стало намного хуже. Always when patients say everything is aggravated, you make him sit and then you inquire what is aggravated in him. What is that aggravated in him? For example, a patient come to you with headache, body pains, swelling in joints, with restlessness, more physical restlessness. That means he will sit here and within 5 minutes he feels pain somewhere and then he has to change his position. And the area of pain is little bit red hot. And when you inquire when did you started this condition, then he will say that, oh, yesterday night there was a party and there is fog and it was cold and he spent for some hours there. Then what will you give? Yes. Rhus toxicodendron. Rhus tox. Rhus tox. Then you have collected all the symptoms. And then you have given Rhus tox 200. For example,
Yeah. Then стало лучше. when you have given in the morning and when you go in the evening, the temperature is little bit raised. So we gave, and then the picture is by the evening. Yeah. Как происходит, значит, такое лечение? Мы ему дали утром, например, этот препарат, вечером он развил небольшую температуру, Pains increased, боли усилились, and then restlessness is little better. но беспокойство немножечко лучше стало. And the swelling, burning, all the pain is aggravated. Но все боли и отек кожи, все хуже стало, более болезненно. Then you have to give him a good remedy and wait. Тогда мы должны ему дать это тайное хорошее лекарство и ждать. Что за лекарство, знаете? Then next day he says, oh, today it is better after you give me second dose. И на следующий день он вам скажет, что вот второе лекарство нам гораздо больше действовало, и оно стало лучше. So always the credit goes to second dose every time. Generally in our daily practice. И в нашей практике так все время происходит. Обычно действует гораздо лучше вторая доза. Да, все хвалят больше второй дозы. Then next day he says, oh, I feel much better. На следующий день он говорит, я чувствую себя гораздо лучше. And to that evening, and he feels much more better and he can do his things normally. Да, и к вечеру второго дня он уже себя чувствует лучше, он уже может делать свои ежедневные какие-то дела. Here in homeopathy, you have to understand short and long. А в гомеопатии вам нужно понимать два понятия: короткое и длинное, долгое. Because this quick short aggravation in the treatment of chronic disease Потому что вам нужно понимать, что тоже короткое обострение, если речь идет о хронических болезнях, а не острых, it may last up to few weeks. а это короткое обострение может продолжаться несколько недель. Always when the patient come back to you in aggravated state, И когда к вам пациент приходит в его обострившемся состоянии, you always have to observe him нам каждый раз нужно его наблюдать. and again go into your case. Опять возвращаться к кейсу. Once again you have to confirm that you have given the correct remedy. Еще раз вам нужно убеждаться, что да, вы дали правильный препарат в соответствии с совокупностью симптомов. After verification also you find the same symptoms, И после такой проверки, если вы те же симптомы обнаруживаете, then you can wait. тогда нам нужно просто ждать. So in chronic diseases, this quick and short, we cannot say that in few hours it will be okay. It may take some long time. Нужно понимать, что если речь идет о лечении хронического заболевания, то вот это короткое обострение не нужно расценивать как обострение на несколько часов. For example, Нужно понимать, что оно гораздо дольше может продолжаться. you get a patient Например, у вас пациент, who was very aristocratic у которого очень сильный аристократизм, высокомерие, and he is proud of his disease. он очень гордится своими Then болезнями. he is very much proud that no doctor can cure him. И также он уверен, что никакой доктор его никогда не вылечит, не вылечит. And then he thinks that every doctor is a fool. Также он думает, что все доктора, может быть, дураки. He is much more better in understanding than the doctor. А он гораздо лучше понимает свое состояние, чем доктора. Then he has the problems of teeth. Teeth. Yep. All pain. А, у него проблемы с зубами. Yeah. Зубы, я понимаю, что с зубами. Discomfort. In this state, mostly the patient come with discomfort, not specific symptoms. Ну, то есть он к вам придет вот с каким-то дискомфортом. Он со своими настоящими симптомами к вам никогда не придет, потому что понимаешь, что... Just sometimes there will be pain in teeth, Например, он придет и будет жаловаться на боль в зубах, but discomfort is persistent. но дискомфорт продолжается. Ну, этот дискомфорт
his digestion is slow, у него медленное пищеварение, constipation, у него запор, and he is irritable он очень раздражительный. when you appreciate another person in front of him. И если вы кого-то похвалите перед ним, That means if you say, suppose I am your patient, and then you praised that, oh, today Gopal said a good lecture. и, допустим, мы скажем там про Анатолия, что он сегодня прочитал хорошую лекцию, Then I say, oh, it's okay. He does not know much. Аната – это вот как раз наш вот этот пациент, о котором мы сейчас описываем. Вот, и кто-то сказал ему, сегодня надавал такую лекцию, хорошую прочитал. Then I say, it's nonsense. I know everything. И Аната может сказать, что да ну, я все это знаю, вообще все, что он говорит, глупости всякие. Because in class he will say like that, because out of class he is another person, I will say. Because I am aristocrat, I do not want to accept. У меня аристократизм, допустим, о котором мы говорили. Я скажу, что то, что он говорит, это одно, но я-то его знаю в настоящей жизни. Какого? Then with this, he developed sleeplessness, headache, При этом он развивает такие еще симптомы, как бессонница, головная боль. and he want to be praised for his disease also. И также он хочет, чтобы его ценили также из-за его глубокие заболевания. So he has many ideas. У него много идей. Вот таких нездоровых. If he has a quality of deceiving others, deceiving, У него есть склонность обманывать людей. then if you identify it, И если вы это обнаружите, then he will say, show me one person who is not have this deceiving nature in him in this world. тогда он начнет нам совпадать, говоря, что ну покажи мне хоть одного, кто вообще так не делает в нашем мире. Then if you say that master is there, he is not deceiving anyone, И тогда мы ему ответим, ну вот мастер наш, Анатолий Кришна, он же никогда никого не обманывает. then I say, no, we know only little, because if we know in whole, then we know that he is also having this quality. Тогда он ответит, что да мы просто не знаем, что у него там в жизни. Мы просто очень мало про него знаем. So what remedy we have to give? Yes, I remember. you know, you just think. Vishnu Priya. Vishnu Priya knows. Ask him, Priya. No, No, because only one symptom is matching in Arnika. only Pride of his disease. Yeah. Pride of disease. Okay. Then for me it's not swelling. No, No? little bit, but not perfect. Because he has constipation. Yes, many remedies has constant. You have to see the totality. You should match. Смотрка тоже не помогла. Они помогают только в одном симптоме совпадают, только с тем, что он говорится сразу. What is the costliest metal in this planet? Costliest metal. Какой-то платье? Yes. So it is very high. Platina. I didn't know that platinum doesn't like the others if they Yes, in front of him. stand for it. He never accept. I didn't know this. Так, да, сказала. Значит, подаем ему платину, самый дорогой материал. Я сказала, что я не знала, что он не любит, когда других хвалят. Другие качества платины. Она говорит, что да, не любит, когда других хвалят. So Высокомерный, самый высокомерный препарат. what potency? Он считает, что он лучше всех. What potency you have to give? Not less than 1,000. Maybe 1,000 or 10,000. И тогда мы ему дадим либо 1000, либо 10 000.
Because mental symptoms some. He feels himself very high than anybody else in this planet. Да, потому что он считает себя самым крутым. Once master was giving lecture, Однажды мастер давал лекцию, so in between a person came inside. и во время этой лекции зашел человек, Then suddenly he stopped the lecture. и неожиданно он остановил свою лекцию. He said that, I am Lord Maitreya, please come with me at once, we have work to do. During lecture, Yes, I'm Lord Maitreya. Lord Maitreya. He declared himself. This person. Yes. Да. Все, вспомнила, я не поняла. Извините. Значит, зашел этот человек, он остановил лекцию, сказал, вы знаете, Господь Майтрея, я пришел, потому что я должен с вами кое-что сделать. Ну, в смысле, нам вместе предстоит работа. Then at once master told that, yes, I know, I am Lord Maurya, please sit, I cannot stop in between. After this we will go. Тогда мастер ему ответил, да, я знаю, что ты Майтрея, но я Господь Моря, поэтому я не могу сейчас остановить свою лекцию, пока посидите. Сядь, пока посидите. Сейчас пойдем. That is homeopathic dose by speech. So he said. Он дал ему гомеопатическую дозу с помощью речи. So he sat down. Then he asked the assistants to prepare tirtham. You have taken, after puja we take holy water. И тогда он попросил своих помощников приготовить вот этот тиртам, водичка святая, которую мы So holy water, принимаем после пуджи. the holy water prepared separately with this wonderful remedy in 10,000 ch. Ну да, и часть этой святой водички приготовили отдельно и положили туда платину 10 000. Then after lecture, master came there. Yes, I know we have work to do. I will come with you, but I have little things which I have to finish, because if we do not finish here, we cannot complete our work there, because this karma will be there. И тогда после этого мастер пришел к нему и сказал, что я все знаю, всю ту работу, которую нам предстоит вместе совершить. Но до того, как нам начать, мне нужно кое-что здесь закончить, потому что это очень важная часть. Если я ее не закончу, то плохая карма будет. Then he accepted to stay for one day. И тогда этот человек сказал, ну ладно, я останусь тут еще на день. Then this holy water was brought, and master said, this is from special puja which I have done. И потом принесли вот эту святую воду специальную. Вот, и мастер сказал, что это очень святая вода, с одной очень специальной. And this is not for others, only for masters. И это не для обычного народа, это такой святой воду могут принимать только мастера. So he accepted. И он когда принял, Then next day, master said that a little work is still there, please give me one more day. и на следующий день мастер сказал, у меня еще немножко не закончена работа, давай еще один день подождем. So after few days, then he said, no, I want to go home and join my office again. Тогда через несколько дней этот человек пришел и сказал, что нет, мне сейчас нужно идти домой, и поэтому я туда работаю. So that is because he abandoned his work, he abandoned his family, he abandoned his relatives, responsibilities, and he want to go to Himalayas. Потому что до этого, когда он пришел, он оставил свою семью, свои обязанности, свою работу, он пришел к мастеру для того, чтобы вместе с ним пойти в Гималайи, проводить великую работу. So again he took responsibilities. All megalomania from Platinum. Yeah. All megalomania. Yes, yes. All Napoleon's and Yeah. big things. В общем, любая мания величия, это прежде всего. So that is master. Да, это мастер. Question.
Because physically there is causation of symptoms, because whole the disease was transferred to mental state in this condition. But if with short aggravation, he can show some physical symptoms. Yes, afterwards he may have some physical symptoms. Ну, по-разному происходит на самом деле. В данном случае вообще никаких физических симптомов нет. Usually constipation and other things, you know. Yeah, it may come because in the Могут усилиться физически, ментально должно сразу. Но мы до этого проходили же Геринга, законы Геринга. in the introductory class we have seen the force will not keep disease for more time. Either it will push into the physical or it will push into the mental state. Мы на предыдущих классах говорили о том, что на уровне энергии никогда болезнь не задержится слишком долго. Она будет вытолкнута либо на физический уровень, либо на ментальный уровень. Because you see, in the hospitals where insane people are kept, in psychiatric hospitals, Например, в психиатрических больницах. the people are very strong than normal people. Вы обратите внимание на то, что люди физически очень сильные. So 4 or 5 people will hold one person. 4 or 5 people will hold one person. Да, и вот эти вот медбратья, там человек 4-5 должны держать одного человека. So we cannot say they are healthy physically, but physically okay, but temporarily they are healthy. All the disease was gone to mind. Не означает, что они здоровы. В том числе и физически. Просто если на данном этапе все его симптомы пошли в ментальную область. So in chronic cases, it is also quick and short only. If it has taken few weeks, we cannot say it is long, because if he is suffering from 10 years, it may take some weeks. Then it is short only, not long. Возвращаясь к короткому обострению при лечении хронических заболеваний, даже если это тянется несколько недель, мы не можем сказать, что это долгое обострение, потому что мы всегда сравниваем с продолжительностью болезни. Если болезнь тянулась десятилетиями, то несколько недель это ничто по сравнению с этими десятилетиями, то есть это короткое обострение. Isn't it? So this aggravation may produce symptoms like carbuncles, or Да, и это обострение, оно может выразиться, например, в таких suppuration, swelling of glands. или нагноениями, или гланды, железы могут распухнуть. Generally, which are not related to vitally important organs. Но обычно это происходит с органами, которые не имеют жизненно важное значение. Because after giving a remedy, he may develop a carbuncle on thigh. Например, мы дали препарат, и у человека появился карбункул на бедре. Or there may be swelling, redness of one joint. Или какой-нибудь сустав может покраснеть и раздуться. It may last for a few weeks or months in chronic treatment. But you have to see that vital organs are much more better than previous. Но мы при этом будем наблюдать, что его витальные органы, жизненно важные органы, они чувствуют себя гораздо лучше, чем в начале лечения. So this kind of aggravation is welcome in homeopathy. И на самом деле такого рода обострения, они очень хороши This для гомеопатии и их очень приветствуют. generally this is called homeopathic aggravation. Обычно их называют гомеопатическими обострениями. So after recovery, the patient will be healthy for more time than in previous treatments. И после выздоровления человек будет здоров гораздо более долгое время, чем раньше он когда он выздоровел от своего лечения. The changes in the tissues might be there as aggravation, but every time it is not to the vital organs, only to the non-vital organs. Изменения в тканях могут быть при таких обострениях, но обычно они не задевают жизненно важные органы. Менее важных органов могут быть обострения. So be sure that you need not change your remedy. И в эти моменты таких обострений нам нужно быть очень аккуратными, чтобы не менять препараты. And
This rapid improvement of patient, И потом вот это быстрое улучшение у пациента, generally it lasts for long time, long duration. может длиться потом очень долгое время. Okay? Понятно? So next the fourth observation. Yeah, also physical. Mostly aggravation when it is in true direction, the aggravation is mostly on physical plane only. Mental symptoms will be less, more or less better. Маша спрашивает, речь идет только о физическом ухудшении, то есть обострении. И она заключает, что в большинстве случаев это именно физическое обострение. Sometimes in psychiatric cases, when we study them, then we will see there also there will be aggravation, and you can differentiate whether it is good aggravation or bad aggravation. Иногда только в психиатрических случаях глубокой психиатрии могут быть обострения и на ментальном уровне, тогда нужно быть очень внимательным, чтобы понимать, это гомеопатическое обострение или ухудшение его ментального состояния. Generally, in this case, the aggravation is due to the curative action of the vital force after we administer the remedy. В таких случаях, которые мы разбирали, вот это гомеопатическое обострение идет как свидетельство работы жизненной силы, которая просто сильнее. Because the strength of the medicine is little bit stronger, Потому что лекарство оно всегда немножко сильнее, чем наша жизненная сила. И его действие поэтому подталкивает жизненную силу сильнее. only the existing symptoms will be aggravated and become better. И нужно помнить, что только существующие симптомы будут улучшаться, а потом будут ухудшаться. There will be we can observe all the previous terms we have studied that it affects less important organs. The aggravation is pushed into less important organs. И вот это обострение, оно будет выкидывать болезнь на менее важные органы. Okay. Then we go to fourth observation. Дальше мы идем к четвертому наблюдению. No aggravation whatever. There is no aggravation Вообще без обострения. with recovery of patient. С последующим выздоровлением пациента. This is ideal cure. Идеальное лечение. Идеальный процесс лечения. After you administer a remedy, instantly he feels better. После того, как назначаем, дали какой-то препарат, человек сразу начинает чувствовать себя лучше. Or in chronic cases, after you administer a remedy, Или в хронических случаях, после того, как даем препарат, the improvement of condition in all the planes starts from that point. его улучшение на всех планах начинается именно с момента, когда он выпил препарат. In the same old case, we have discussed in the same example with Rustax, С тем же примером, с которым мы сегодня начали, с Рустоксом. if the remedy is exactly suited to that condition, Если препарат идеально подходит к этому состоянию, after you administer the remedy, после того, как мы дали препарат, there is no aggravation, but there is little betterment. не было никакого обострения, но небольшое улучшение случилось сразу. From that point, the swelling is gone, redness is gone, Например, сразу стали выходить отеки, выходить краснота на суставах, restlessness is gone, беспокойство ушло, двигательное, fever is become lower. температура снизилась.
So the patient also feeling much better, И сам пациент relief. чувствует облегчение. Then that is ideal. Тогда это идеальное лечение. In chronic disease also, В хронических заболеваниях тоже так бывает. for example, if a person come to you, Человек приходит к вам, he has a rash on his skin. у него на коже сыпь, In some areas it is suppurating, где-то гнойная сыпь. and he has morning diarrhea. У него по утрам диарея. That means when he wakes up, he has to rush. Да, и он просыпается. Это значит, что утром он просыпается от того, что ему очень хочется в туалет. Then he is lazy in his deeds, in his duties. И этот человек ленив, он не очень энтузиазм проявляет в своих обязанностях, в работе. If you say, hey, your office is at 9 o'clock, please wake up, you have to go, you have to rush, then he will say, it's okay, still we have half an hour. И если мы вот домочадцы будем его и говорим, тебе скоро на работу, тебе же на работу к 9, давай вставай, а уже торопиться нужно, а он говорит, ничего, еще полчаса. If you say there are so many files to complete, please start, then he say, it is nonsense, I can do it with my left hand, please put it off. Если вы ему говорите, сколько дел нужно переделать, давай начинай уже, а он говорит, да, левой рукой все переделать. Then he start talking about philosophy all the time. Потом он начинает говорить про философию, And he don't want to move and work. но шевелиться и работать не хочет. Then he says that everyone has to do his duty on time. Также он говорит, что каждый должен выполнять свои обязанности вовремя. If you do not do this, you cannot be progress in your spiritual life. Если вы не будете это делать, тогда вы не сумеете прогрессировать в вашей духовной работе. If you say, then please do your work. Тогда вы ему говорите, ну тогда делай свою работу. Then he say, no, I am doing more important work. This is my work. That is secondary work. So he has his own. Тогда он говорит, но ты не понимаешь, я делаю свою работу, именно поэтому моя работа, чтобы управлять вас, делать. So everyone has his own language. Everyone has their own language to cover his symptoms. Да, то есть у каждого препарата есть свой язык для того, чтобы показать. Then if you go into history, И если мы пойдем в историю его заболевания, in childhood he has chicken pox в детстве у него была львяна, and he used many antibiotics and ointments. и ему ее сильно подавляли антибиотиками и мазями. And then repeatedly, in 2 or 3 years, he got twice or thrice the same disease. И потом у него 2 или 3 раза она даже повторялась. Then if you ask him to take bath, И если вы его попросите пойти принять душ, and then he will say you that the cleanliness should be there in your mind and heart. It is not necessary physically. он тогда скажет, что чисто должен быть в уме, в сердце. Чистота тела – это не так важно. Yes. So you have given sulfur 1000 CH, И тогда мы ему даем сульфу 1000, and then there is no aggravation at all, у него никаких обострений. because everything is better. His mental condition Все лучше становится. Slowly. Состояние. after few weeks, when you go to his home, Через несколько недель, когда мы приходим к нему домой, you see, you are astonished. You doubt that is it his house or other house. вы удивляетесь, это вообще его дом или нет. Because he is organized at that time when you reach. К этому времени он все уже организовал, все пространство. Before that, you see you see that on his chair there will be books. On that there is towel. On that there is his tiffin plate. Потому что если вы до этого были в его доме, то вы видели там гору книг, на которых лежит грязное полотенце, на котором лежит грязная тарелка.
and then his skin symptoms are also better. Его кожные симптомы уже лучше стали после приема. And if you want to discuss philosophy after few months, А если через несколько месяцев вы придете к нему, чтобы поговорить о философии, then he say, no, I have some work, let me finish it and then I will talk to you. он скажет: слушай, я сейчас не могу с тобой поговорить, у меня кое-какие дела есть, закончить, потом поговорим о философии. So, this is the case. It may take few weeks or months, but there is no aggravation. Always it is important. В таком случае лечение, оно тоже может занять несколько недель или несколько месяцев, но у него не будет никакого обострения, будет только постепенное улучшение. Сульфор. Да. Сульфор 1000 мг. Yeah. So here what we understand is the disease is not yet precipitated into any organs completely. Почему так происходит? Мы должны понимать, что это происходит от того, что болезнь не вошла еще глубоко в органы. The disease is more in sensations and emotional level still. Она больше находится на уровне ощущения, на уровне чувств, ощущений и эмоций. There may be nervous pains Могут быть нервные боли, and not yet completely precipitated into the tissues. но болезнь еще ткань не вовлекла. See, in diabetes, generally patients come and they complain that they have sensation of pricking with nails in the foot. Yeah, generally. При диабете многие жалуются на то, что у них такие колющие ощущения в подошвах. Or burning pains, generally they will have. Или жжение подошвы. And they are fatigued more easily in general. Some cases will be there, they can work, but mostly the people will be fatigued, they become weak more fast. И у них будет утомляемость повышенная, более быстро, чем у других людей. After little work, they feel fatigued. После небольшой совсем работы они чувствуют себя уставшими. And they have sudden drop of blood pressure. И также у них могут быть скачки кровяного давления. When the sugar is low, they will become like this, and sugar is high, they become irritated. А также у них, если сахар падает в крови, когда они становятся очень обессиленными, а когда поднимается, у них начинается раздражительность. So, at that condition, if we can reach by the totality of symptoms some remedy which suits him, then with all these sensations, you can also cure diabetes at that stage. И вот на этом уровне, если мы сумеем собрать всю совокупность симптомов, и подобрать хороший аппарат на основе этой совокупности, Because все симптомы, тогда мы можем вылечить диабет на этой стадии. Because at that stage, if you have blood investigation, there is no true diabetes, because sometimes it is little bit more or on higher end. Потому что если это та стадия диабета, когда мы берем его кровь на анализ, мы не видим диабета там, но мы видим вот эту повышенную чувствительность к сахару. In the range, normal range, always it is on higher side. И на линейке сахар всегда приближается к верхней норме. Or in some people, there will be repeated urinary infections. Или он может проявлять на этой стадии себя тем, что у человека будут повторяющиеся мочевые инфекции. So without going deep in like the science of homeopathy, only if we start curing every time this urinary infection, after few years, maybe 7 or 10 years, they will develop diabetes. И тут нужно понимать, что если мы не станем глубоко разбирать его кейс со всеми симптомами,
и смотреть на совокупность симптомов, а просто будем ему даже гомеопатией лечить все время эти мочевые инфекции, тогда наступит момент, когда через 5 или 7 лет у него начнется настоящий диабет. So in such conditions, earlier than precipitating into physical tissues, if you can catch your drug when it is in sensations part, then it is your ideal cure will come. И вот в таких случаях, когда мы ухватываем болезнь на уровне только, когда она появляется только ощущениями, только эмоциональными странностями, тогда мы можем полностью вылечить человека вот по этой схеме 4-го наблюдения Генда, когда без всякого обострения у нас медленно и более быстро наступает улучшение выздоровления. So the question is, she is asking, these symptoms, they are the true symptoms of beginning diabetes, or it is only homeopath who is teaching, he can guess that in a few years he can develop a... Yeah, in experience you will find, because if you find 100 people with these repeated urinary infections with suppression in the history, because the patient will come to you with diabetes. When you go on investigating the case every time, then you come to know that in the past she was suffering with these repeated urinary infections. And generally in acute cases, for this kind of recovery, mostly it is indisposition, because it is only acute condition which is triggered by environment and not really by the chronic disease. I didn't get the idea. In acute conditions, which are due to indisposition, that means the miasm is not involved, but only the conditions or his mistakes with food, sleep or work. Then he will, for example, a person is there who has exams in few days. Please translate. Значит, это бывает, то есть вот при таком развитии событий, иногда речь идет не об истинном хроническом заболевании, а просто об остром состоянии, которое просто временное недомогание, вызванное какими-то окружающими условиями. Например, человек готовится к экзамену. And then he was started to study intensely day and night. Он очень интенсивно стал заниматься, не только днем, но еще и ночью просиживает в учебниках. And repeatedly he is taking coffee to prevent sleep. И для того, чтобы не заснуть, а продолжать учиться, он все время пьет кофе. And then within few days he developed dizziness, И тогда через несколько дней у него развивается головокружение, headache, головная боль. and then followed by sleeplessness. At that time he want to sleep but he cannot get sleep. И потом у него развивается бессонница, потому что кто-то уже хочет спать, но уже спать не может. Then he develops vomitings, Потом у него начинается рвота. and if he eats something, in that time he gets vomiting. И если он пытается что-то съесть, то вместо того, чтобы усвоиться, это выходит наружу через рвоту. And then if you have this kind of history, И тогда, если у нас такая история, мы понимаем, что были какие-то условия для создания. so this condition is due to merely indisposition, not really by the... Не как истинную болезнь, мы это оцениваем, это как недомогание, вызванное
So then you give a dose of Популюс. yes, Cocculus Когда indicus. мы даем дозу популюс индика, ему все проходит. Then he will be okay. Препарат, который убирает последствия недосыпа. But what master tells is, even this indisposition will occur in the people who are having miasm in the background. Но мастер всегда рассказывает, предупреждает, что если тоже недомогание возникает у человека, у которого в основе этого недомогания лежит миазм айнический. Okay. So this indisposition, mostly when we give remedy, there will be no aggravation at all. Sometimes, when the potency is exactly suited to that patient, the potency of the indicated remedy, if it is exactly suited to the constitution of the patient, И если потенция, которую мы даем, то есть разведение лекарства, оно точно соответствует силе болезни человека, then there will be no aggravation at all. все правильно начинает. And the recovery is almost for a longer time. Да, то, что я до этого переводила, я чуть-чуть неправильно перевела, акцент неправильно расставила. То есть мастер всегда подчеркивает, что обычно в наше время вот такие недомогания не все возникают из-за того, что у человека есть подводное течение, это миазма хронического. Okay? То есть сама реакция зависит. Can you please write down populus indica and then come to us? Okay? Everything is for everybody, is it clear? Для всех все ясно, что мы сказали. Then we move on to our next observation. Переходим к следующему наблюдению. Amelioration comes first, Следующее наблюдение. Сначала идет улучшение, потом идет обострение. and then aggravation follows. This is Сначала идет улучшение, common in C. за которым следует обострение. This is common in severe cases. Это часто встречается в запущенных случаях. In cases of good many symptoms, they have many symptoms. В тех случаях, когда у нас очень-очень много симптомов. And then sometimes in acute condition, when they come to us, we have to select what is more dangerous to life. И тогда они приходят к нам в каком-то остром состоянии, и мы вынуждены выбрать то, что сейчас больше всего опасно для жизни. Then we have to prescribe the remedy. И на основании этих симптомов мы прописываем препарат. Then after administering a remedy, there is amelioration for some time. И тогда на какое-то время после того, как человек выпил этот препарат, у него наступает улучшение, Again, the symptoms will reappear. а потом симптомы появляются снова.
This condition indicates that the disease is more, the remedy's action is more superficial. И такое развитие событий говорит нам о том, что действие препарата более поверхностно. Or Или the disease is incurable. это говорит о том, что болезнь неизлечима. So in incurable cases, we have to follow this kind of treatment. Потому что в неизлечимых случаях мы именно так лечим. Берем эти самые явные симптомы, которые мешают жить. Palliation. To palliate, Занимаемся паллиативным лечением. to lower the suffering, we cannot cure. Паллиатив или паллиативное лечение означает облегчение страданий, а не лечение. So when there are some cases like cancers, Например, в случае раковых больных, when they approach you, когда они приходят к вам, then you can only palliate. мы можем только предложить паллиативное лечение. Sometimes the palliation is so wonderful Но иногда паллиативное действие, паллиативное лечение настолько прекрасно, that all the sufferings are postponed. что все страдания, все симптомы, они откладываются. And sometimes it is so deceiving that the reports are also in favorable condition. Иногда это настолько обманчивое, выглядит как выздоровление, но это выздоровление обманчиво. Оно настолько иногда сильно обманчиво, что даже все анализы человека, они показывают уже отсутствие рака. Then a doctor might like me, I can say that I cured cancer with homeopathy. И не очень глубокий гомеопат может сказать, у меня есть случай, когда я излечивала рак с помощью гомеопатии. Not possible. Но это невозможно. Because after 5 or 6 or 7 or 8 years, the patient will come with same symptoms. Потому что после 5, 6, 7, 10 лет человек идет с теми же симптомами. Master said in his lectures, Master E.K. said that we can postpone a case of cancer for 7 years. Мастер Кей говорил, что мы можем отложить болезнь, что мы можем отложить болезнь, но на 7 лет. But in our clinic, in the practice of Dr. E.V.M. Acharya, Buji, he has postponed a blood cancer patient. He has postponed the death up to 23 years. Not sure. It is not cure. It is only palliation by. Но, да, и мастер Кей в своих лекциях говорит только о 7-летнем откладывании болезни. Вот. Но мастер Буджи, старший брат Адама Кришны, он в своей практике имел случаи, когда на 23 года предложили смерть от рака крови. 23 года человек нормально жил. So the lady was brought to our clinic Эту женщину привезли в нашу клинику with very weak condition, in a very weak condition. в очень слабом состоянии. And every time the blood was very little. И было очень сильно кровоточие. Whenever they check the hemoglobin, it is very little. Каждый раз, когда я играли гемоглобин, там было All the components of blood cells are lesser. все компоненты крови показывали какой-то дефицит. То есть, So repeatedly they used to have this blood transfusion. и ей постоянно переливали кровь. And slowly in the early stage, after blood transfusion, it took 2 months, suppose the recovery, and the second blood transfusion was taken only 1 month recovery, like that. И каждый раз после очередного переливания, в период, когда она чувствовала себя лучше, сокращался механизм начального переливания, она 2 месяца, когда она себя чувствовала, после
And the patient was so delicate, and the doctors fear to give this chemotherapy because as the cells are very less and patient is weak, we cannot give it. И доктора боялись делать химиотерапию, потому что она очень слабенькая была, и просто боялись ее убить. And then they prescribed date for her death. Prescribed. И они предсказывали, что она, ну, сказали примерно, когда она умрет. And they said it is very difficult, within few weeks she may die. Да, они сказали, что состояние ее очень плохое, в течение нескольких недель она умрет. So somehow they know and they brought her to our clinic Ну, кто-то привез ее в клинику, to try. чтобы сделать попытку Then излечения. master told that Лечения. this condition is very, very low. I cannot say I can cure. И мастер сказал ей, ну, положение действительно тяжелое, я не знаю, сумею ли я вылечить. If you want, I will try Но homeopathy. если вы хотите, я могу попытаться. Then they said that anyhow no other medicine is helping, you can try. И они сказали, так, обсуждать больше ничего, поэтому давайте попробуем. Then he started treatment И он начал лечение. with China. Предчайно. У вас хины. China and X-ray in alternate doses within 3 days, 4 days, like that. И 3 дня давали, чередовал хину от слабости и экстрей. So after every time when he administered China, there was betterment. She is feeling better. И каждый раз, когда он ей давал хину, она чувствовала себя лучше. So the prescribed date of doctor was crossed. The prescribed death date was crossed. И так она, в общем, пересекла ту дату смерти, которую ей дали. Then after a few months, Потом через несколько месяцев he said that you can go back to your home because it is in Mumbai, not in India, and not in Andhra Pradesh. и дело she was living in Mumbai. Yes. Она жила в Мумбаи, и через несколько недель он сказал, что вы можете вернуться в Мумбай сейчас домой. Then whenever there is a crisis, he used to give China. When it is not holding, then X-ray, then again China. Like that he was maintaining. По той же схеме, каждый раз, когда ей становилось хуже, и она испытывала слабость, ей давали хину, а потом чередовали ее с экстрей. Then slowly she improved her appetite. She is eating well. All the digestion tract is normal. Постепенно у нее улучшился аппетит, у нее наладилось пищеварение, She used to had deadly headaches. They are better. и у нее были, на момент обращения, у нее были совершенно ужасные головные боли. After Они стали лучше. after 2 years, when they have took this blood sample and investigated, all the components are normal. Hemoglobin normal. И когда через 2 года ей взяли и проверили кровь, то оказалось, что у нее все компоненты крови были в норме, как у здорового человека. And she is quite good and can do her daily duty. Она чувствовала себя хорошо, могла заниматься своими ежедневными обязанностями. Then they brought all the sweets to our dispensary and they gave to Buji. Then they did, you have cured cancer. You have cured cancer. Тогда они приехали с огромной благодарностью к мастеру Буджи, с этими сладостями, подарками, сказали спасибо вам большое, вы излечили нас от рака. Then he said it is not cured, it is only postponed. Please be aware. И тогда он честно сказал, что рак не вылечен, он просто отложен. Пожалуйста, внимательно. Then after 23 years, after her children brought up and they are settled, then she died with same blood cancer. И через 23 года, когда уже она подняла всех своих детей, и выполнила свои обязательства в жизни, она умерла уже от рака крови. So such things can happen in homeopathy. Такие вот чудеса могут случаться в гомеопатии. When the patient and doctor both will have patience
Patience. Когда patient, Patience. They can wait and observe. когда и у пациента, и у доктора достаточно терпения. Если гороскоп, потому что Because if потому что в английском пациент, оно так же, как терпеливость. Ну, то есть это то же слово. okay. So only we have to take consent and we have to be truthful with the patient. Нужно всегда быть честным с пациентом, не давать ему ложных надежд. Какой возраст? Till what age homeopathy is working well? Till what age homeopathy is working? You can use homeopathy Till end, any age. From you newborn to one day before death, it is okay. До самого последнего дня жизни. She brought it. It is the condition. It is the condition always. Значит, Маша уточнила вопрос, спросила, до какого возраста можно вылечить, а когда начинается уже только паллиативная помощь. Она, как говорит, зависит не от возраста, а от состояния. Always we know the condition by symptoms. А состояние мы всегда можем судить с помощью симптомов. We should not forget. Мы всегда Because every time the patient comes, you have to go deeper and deeper to get the history, and you have to see whether you are in correct direction or wrong direction. каждый раз, когда ко мне приходит пациент, который приходит снова и снова, вы должны обязательно возвращаться к его истории и узнавать новые и новые детали, погружаться в его глубже. Or on only palliation. Or you are going with palliation. И лечить его, либо оказывать ему паллиативную помощь. Но в предыдущих лекциях говорилось, что лечение возможно гомеопатии до 50 лет, до 55, а потом уже практически невозможно придется паллиативное лечение. Зачем это? На предыдущих лекциях on previous lectures, and also in the book by Master, it was said that till 50-55 this recovery is possible, then it is impossible because it is under palliation. It is not good, yeah? Yeah, it is because nowadays after 55 years everything is established in mind. In mind cannot change, because you know many good things but you cannot change. That is the problem. Yeah, because if anybody is ready to accept the change, it will act better. Все-таки все зависит от состояния и почему после 55 трудно лечить, потому что у человека очень уже устоявшаяся картина мира, ему очень трудно изменяться. Гомеопатия помогает, но все равно ему трудно меняться. Если он готов к изменению, Because ему гомеопатия поможет больше. physical body is having its own properties. Потому что у физического тела есть свои собственные свойства. After certain age, it loses elasticity. И после определенного возраста его ткани теряют эластичность. It loses its ease. И теряет свое хорошее легкое состояние, легкость. And the flow from the thought to action will be slower. А также потом, как сказать, перетекание мыслей в действия становится медленнее. So all these things, because in Bhagavad Gita, Все это здесь Lord said that
Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Бхагавад-гите Господь сказал, You have to accept that you will have birth, какую фразу? Ты должен будешь принять, что у тебя будет смерть, suffering, disease, and death. что у тебя будет старение, страдание, рождение, старение, страдание и смерть. These are as natural as creation to the physical, to the body. If you, Так же естественно для тела, как сама природа. that means if you take a body, you have to accept, you have to face all these four. Это значит, что если ты принял тело, ну, если тебе тело дано, тогда ты должен будешь столкнуться раньше или позже со всем этим. Then Arjuna asked, what is, then what we have to do with it? Когда Арджуна спросил, что же тогда делать? Then the Lord said, observe. You have to be an observer. So we'll study in next class. Остальное мы будем учить в следующей. Vasudeva.